Редкие съемки одних из самых осторожных жителей Центрального Китая удалось сделать зоологам. Этот вид обезьян из необычного строения мордочки называют черные курносые. На планете их осталось всего несколько тысяч, и встретить таких приматов даже в заповеднике большая удача. Тем более, что селятся эти диковинные животные иногда в горах высотой до 5000 метров. По словам тех, кто наблюдал черных курносых, у них так вздернуты носы, что во время дождя им приходится прикрывать ноздри, иначе обезьяны начинают чихать.